Приветствую. Добрый день. Или вечер Секунду, что у меня переключилось. Наушники отрубились. Батареи все? Да нет. У меня они уже просто старенькие. Им уже два года. Скорее всего из-за этого. Так нормально. Вон я сижу, у меня уже лет 8 наушников работают я, я понял э, меня зовут артем я даничанин из киева как вас зовут откуда вы меня зовут артем я, я из я, россии калининград я понял еще один по здесь? еще один калининградец мне сегодня что-то калининградцы под Алло, алло, алло. У меня сегодня калиграции почему-то попадаются постоянно. Ну, я... Ну, я Ты в этом был... не виноват. Не, нормально, это же такое дело. Хорошо. А, о чем здесь разговариваете? <реклама> о. Как включились. Уже. нет. Наушники включились. Так просто, я услышал. Mm. Ну, я здесь в основном разговариваю об отношениях стран моей собеседника. Иногда, обща... если человек разбирается в экономике, иногда общаюсь на тему экономики. Либо же, ну, профанный дал... взгляд на историю. Я далек от этого. Я от этого далек. Я, я понял. Знаю. Я понял. Тогда, ну, тогда вопрос такой об отношениях стран. Как вы думаете, кто виноват, Россия или Украина в войне? Америка. Америка. То есть это Америка напала на Украину, да? Или на Россию? Такой... А, вот смотрите. смотрите, вы адекватно, спокойно рассуждаете, меня спрашиваете. Да. А можно встречный вопрос задам? Да, да, слушаю. С 2014 года. Донбасс, кто долбил? Вы слышали, как я представился? Артем? Даничанин из Киева. Так вот я вам объясню. До того момента, пока на территории моего родного города, Донецк, угу. не появились российские военные, вот почему-то там никто не погибал и Донбасс-Бомбас никто не донбил-бомбил. Вот как-то странно получается. Только после что? того, как появились россияне там. Извиняюсь, последний вопрос. Да, слушаю. А, что, последний? Когда, в Донбассе, по... Когда в Донбассе появились российские войска? А, в один... российские 11 войска в апреля. — Года какого? А, 14 -го года. Да? А, а... — Четырнадцатого года. — Да? — А то началось с четырнадцатого. В ночь с тринадцатого на 14. -го. Это понятно. Это-то я знаю. А можете мне объяснить тогда то да, ситуацию? У меня есть родственники с Украины, соответственно, как у большинства россиян, там, скажем так, из э -э, Днепропетровщины. — и вот мне сестра говорит, что с их территории уже с 2014 -го года зашли российские войска, и с территории Днепропетровской области уже начали наши российские войска уничтожать Донбасс. Нет, ну это ну, ваша... Ну, ли, либо, либо вы врете, либо ваша сестра. Потому что на терри... вот секунду, я... секунду я... и дайте мне закончить. Вы же попросили ответить, я вам отвечаю. Да? Потому что на территории Запорожской области вы не прорвались, ваши войска не прорвались в 2014 году. Там вас остановил батальон Донбасс, Днепр-2 и еще несколько батальонов. А вот на территории Донецкой, Луганской области были. Ну, вот я вам просто напомню, что Первыми вот этими э, руководителями дыры, ну, дыны, были э, Гиркин и Бородай, э, граждане России с московской пропиской. А что они там делали? Вот не подскажете мне, я их не выбирал. Ну, я не осведомлен настолько, сколько вы мне сейчас вопрос задаете, вот про вот эти фамилии, то, что вы сейчас назвали, там. Я ну Гиркин Стрелков, вы не слышали такую фамилию? Нет. Ну его ж посадили вот совсем недавно. Да елки палки, ну, посадили там много кого, но вы же. Как а вас, ваших, ваши важны россияне, понимать, что... ваши россияне были на моем на территории моего города? Почему? Потому что элементарные вещи, вот, вот просто. Есть вещи, которые четко определяют: россиянин ты либо житель Донецка. Когда человек не знает, э, э, господи, как фла флага э, местного футбольного клуба, футбольного клуба Шахтер, вот человек не знает этого, и поэтому он начинает срывать. Шахтер эти... это очень знаменитый клуб, так-то. Очень знаменитый клуб, и у него полосатый флаг такой, оранжево-черный полосатый. И вот в 2014 году. Ваши придурки срывали эти флаги с криками, что это флаги правого сектора. Это было реально смешно. Потому что мы ну, смотрели, как на дебилов на них. А еще ваши граждане говорили нам, отойти за поребрик и зайдите в парадное. В городе Донецке так не говорят. Я вот именно поребрик услышал вот от ваших только. Вот за, за, сколько лет я, я, извините меня, считайте, 30 лет там тогда прожил, больше 30, да? Я не слышал ни разу слова «поребрик». Это бордюр. По вы считаете, это что, это что, были ребята с Питера, что ли? Да, да, это были спецназ, спецназовцы с Питера. Там не только с Питера были, там со мной их... Там есть огромное количество видео, где там «Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ! Пятигорск!» и Ясногорск там и всякая всякая хрень, которую они передавали друг другу эти, как там, приветы в городе Енакиево, в городе Горловке и в городе Донецке. Понимаете, просто напросто до 2014 -го года в городе Донецке было больше миллиона жителей, а, а в конце 2015 -го года Осталось чуть больше 400 тысяч. 60%, вы... этом, же, 60 выехало на неоккупированные территории. У меня огромное количество друзей, которые прошло через ваши пыточные. Что? Пыточные? Пыточные. У нас на территории вам смешно, а мне не смешно. Ой, а, слушайте, вот, вот после меня... вот этой фразы я даже, вот Есть? я слушал, слушал, за, забей, за, забей, забейте такую фамилию. Да я не буду ничего забивать. Коз... Блин, Козловский, Козловский профессор говорить. Козловский, которого не так. Ой, блин, а, все. Что, что, что Давай, все? не хочу, не хочу матом ругаться. А, я, я послать, понял. Давай. А, правда глаза куришь? Про... Правда глаза куришь? А ваши, блядь, пленных наших, блядь, расстреливают, лежачих, связанных. Да, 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 будет, да, блядь. расскажи мне, И расскажи то, мне да, сказку там, дедушки да, Римуса. Я... Да иди нахуй, я б, ты дебил, блядь. Пошел нахер, я туда не могу пойти сам, ты ж там сидишь сам. Приветствую. Здравствуйте. Меня зовут Артем, я даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? <свят> <свят> я Александр из Подмосковья. О чем здесь разговариваете, Александр? <свят> не знаю. Вы из Киева, да? Даничанин из Киева. Данича... С Донецкой потом в Киев, да? <свят> да. А, а что, не хотели в беженцы податься там по Европе, по поездить? Побанковать на пособиях. Знаете, у вас какое-то вот такое мнение, что украинцы халявщики. Я вас расстрою. Украинцы очень работящие люди. И поэтому основная масса людей, даже которые выехала с территории Украины, оно не сидит на беженских. Оно работает. Это я вас расстрою, наверное. Потому что вот почему-то россияне постоянно рассказывают, что вы нас кормили, но вот э, Кого? большая часть ну, украинцев, большая часть вашей Разве? нефтегазовой промышленности была построена либо украинцами, либо азербайджанцами, потому что э, Азербайджан? мы, да, первые, кто в Советском Союзе я, добывал я, нефть, не это были азербайджанцы. А первые, кто добывал газ в Советском Союзе, это были украинцы. И У нас украинцы, даже был... Да? Да, у нас б, даже был институт... и Есть. Институт газа и нефти. Газ и нефти, да? Да. Кстати, слышал, вот в России сейчас самый современный метро в Москве в мире. Я даже слышал, как вы сказали, и что мы вам метро... О, пос... о кла классический, классический российский шовинизм сидит в какой-то зачуханной, э, зачуханном бусике и рассказывает, хахлы, тут это. Ты потерял. А почему шовинизм? Потому что оскорблять другую нацию это шовинизм. Так слушай, я таких вас людей даже... Не уважаю. Внутри Украины у вас есть межнациональное разделение. Есть натуральное, кто, как кто, на кто, западном... кто, Третий кто, сорт. Это... Как... Как мне, нравится, как, как мне нравится, когда россиянин мне рассказывает, что внутри моей страны находится. Я из Донецка, ты тупоголовый, не понимаешь, да? Я был во Львове, я был в Ивано-Франковске, Черновцах, Киеве. Я нигде не был третьим сортом. А еще заедьте, я прекрасно осведомлен, как к вам поляки относятся. Вот они что, по-твоему, не шовинисты? У, у поляков есть шовинизм. Немцы как к вам относятся. Они даже срать с вам не станут. Максимум, чтобы ты там им пол помоешь. Начнешь свою пасть. Ты хоть раз в Европе был. Да. Пиздишь. Потому что. Потому что я был. Даже в Киеве, ну да, Киев для вас же Европа. Согласен, в принципе, это, это правильно. Я тебя это, я тебя да? расстрою. Я, я проездил по всей Европе. И вот, да, у поляков есть некоторый шовинизм, но это особенность их на, нации. Почему? Потому что у них это развивалось очень давно, но они от этого тоже избавляются. И я вот. Очень редко встречал, да, были моменты, когда я встречал шовинизм в Польше, но это очень редко было. В основном все поляки довольно-таки толерантные люди, да, они там верующие, у них предвзятые отношения к ЛГБТ у многих, но в основном они все очень вменяемые люди, в отличие от россиян. А россияне шовинисты в 90% случаев. Слушай, а такой вопрос? Вам Америка спустила сверху приказ, короче, в каждом городе Украины крупном провести ЛГБТ-парад. Ты будешь возглавлять его в Киеве? Ты, э, во-первых, это манипуляционный э, вопрос, во-вторых, никто нам не не спускал ничего. Но мне это говорит человек, у которого в Москве больше больше гей-клубов, чем в любой столице Европы. И ты мне еще будешь что-то рассказывать по поводу гей-парадов и всего остального. У вас во власти ну, слушай, вот, геи, и ничего, э, для вас это нормально. А вы боретесь что, с европейскими это, геями. Я, Какая тебе разница, я, например, геи они или нет? Они к тебе в спальню лезут или что? Э, смотри, я, например, живя в Москве уже, в Подмосковье всю жизнь, я не знаю ни одного гей-клуба. Заходишь в свой любимый даже... Яндекс и вводишь ей клубы Москва, и тебе там вывалит огромное количество вот этих клубов. Я сомневаюсь очень сильно, что огромное количество. Я даже не знаю, где был, когда-либо. Мне по барабану, сомневаешься ты или нет. Статистика, вещь довольно-таки э, упрямая. И если оно выскакивает, значит оно есть. То, что ты этим не интересовался, и тебе это не надо, это же не значит, что его нет. Но вопрос просто в том, что вы у себя под носом ни хрена не видите, а пытаетесь влазить к нам и рассказывать, как к нам жить. Мне, допустим, абсолютно фиолетово, рядом со мной будут жить геи, лесбиянки, либо же натуралы, мне все равно. Потому что они не лезут ко мне, я не лезу к ним. Это называется цивилизованное общество. Украине, как жить, это уже вопрос решен. Да, вы пытаетесь постоянно нам рассказывать, как нам жить. Нет, это уже решено. Уже Что решено? На ближайших... Вы То решаете. Все процессы... Вы решаете. И ближайшие... Вы, вы своей стране порядок навести не можете. Прилезли к нам за три дня, уже два с лишним года, уже три скоро будет. Как вы второй армии мира не можете навести порядок, типа, у нас. Вы в своей стране наведите порядок. Подожди, подожди. Только идет начало еще, только разгорячились, только набрали оборот. У вас только начало уже. Скоро три года будет, только начало. Да, да. Такими еще темпами. Еще один один еще ос, три. один осинт, э, такой чудак толковый европейский. Он посчитал, что если вы такими темпами, как сейчас, вот брали там Авдеевку, там Янакива, да, э, этот э, там э, тот же Бахмут, для того, чтобы захватить Украину, вам надо будет положить своих солдат больше 20 миллионов и порядка 400 лет, чтобы захватить всю Украину. — Ну, я не знаю насчет 400 лет, но смотри, э, вот это были то есть, медленные То, есть тебе, 20, данные, то что... есть тебе 20 миллионов не парит, да? То есть 20 смотри, миллионов человек ты, вы готовы положить для того, чтобы захватить Украину? Тебя это не парит? Если у вас останется такое же снабжение, как было прошлые два года, и такое же количество. Я Рас, мужчинных... расстрою. У нас сейчас снабжение больше становится. Я не да. У да. нас да. больше становится. У меня становится. почти вою всех направлениях. И Запорожский фронт, и. Ну. У вас сейчас жопа, что с оружием. У нас жопа с оружием. Вас... А что а же я... ваше? Чего ж ваш флот сбежал из Новороссийска, из даже уже из Новороссийска? Че ж ваш ваши воины, что нашим э, разрешили пользоваться хаймарсами по Бе, э, Белгородской области? Че ж ваши плачут о том, что французы нам разрешили и французы, и финны, и швейцарцы, шведы, вернее, э, разрешили нам пользоваться по вашей тех, территории своим вооружением, которое они нам передали? А? Чего они плачут У вас там жопа что, сэр? Я прекрасно осведомлен, какая у вас жопа. Знаешь, у нас жопа постоянная. Но почему-то два с лишним года вы ничего не можете с нами сделать. Вас выгнали из семи областей. И вот после того, как вас выгнали из семи областей, вы за все это время, полтора года, за полтора года вот этих вот вы... Фактически смогли за, не захватить, а уничтожить Авдеевку, Бахмут и часть Волчанска. Все. Остальное вы ничего не смогли взять. Полтора У вас года. уже кривых КССР. педалаги которые не успели съебаться, а, вот да, они воюют. Расскажи мне. вот я, я военный волонтер. Я общаюсь с, с ребятами с разных подразделений. И, и, Ты из вот, Почему-то я не вижу там косых, кривых. Я вижу пацанов, которые высокомотивированы. Э, да, у нас есть там некоторые, которые там э, ТЦК взяла. Но у нас война. Поэтому, к сожалению, такие моменты могут быть. В Яром у вас положили 45 человек в среду пехоты. Вот просто вот. За два часа. 45 человек за один момент. Послушай, взяли пленного, мне... послушай, пожалуйста, Золкина, который общается с вашим пленным, который рассказывает, что две роты, из двух рот осталось два человека у вас. Из двух рот. В течение трех или четырех часов. Ваш Пригожин рассказывал, что мясными штурмами вы бахмут брали. Он 15 или там по 20 тысяч человек положил там, чтобы бахмут. И это только, только ЧВКшников. А ты мне рассказываешь сказку, что вот у нас такая проблема. Но если бы у нас такая проблема была, вы бы давно уже под Киевом были. Но почему-то вы не под Киевом, а вот как стоите на одной линии, так и стоите уже полтора года. Нихуя не черт. переживай, соберем мы ваш люк и починим экономику. Вот скажи, вот скажи Все мне, остальные... скажи мне, э, нахера он тебе? Вот вот просто, мне интересно, нахера он тебе? На базы в Черном море, чтобы было. ну хорошо. Та Ты сеть, идиот. Ну я тебе расстрою, тебя расстрою. Несколько стран НАТО имеют базы в Черном море. Ну а в Хохляндии не будет. У вас уже Балтика уже, все... уже у вас Балтика стала внутренним озером НАТО. Ваш балтийский флот уже все ноль. Ваша база Северного флота со стороны Швеции и Финляндии уже с полностью накрывается ракетами. А а тут, не будет. А, а турецкий флот Ваш Черноморский флот вот на щелчок бы разложил бы. Ты мне тут рассказываешь, мы, Украина, без, ну, бесплотная страна, уничтожили больше 25% вашего флота, треть почти. Вашего черноморского хваленого, он же, кстати, он же не флот уже, он уже флотилия. Потому что у вас флагмана нет не воюют нашли дурачков хохлов которые свои э, свою страну своих у нас вариант, у нас вариантов нет вы дебилы Даже... пришли в мою страну рассказывать мне как да. мне жить <зыв> просто так взяли добра... и пришли да, да. Ж... добра не желаю пошел нахер